Ребят, всем привет! До нас наконец-то добралась новая двенашка Беларусь 1221.3 2019 года выпуска. Трактор видоизменился, стал очень похожим на Тропик, который у нас уже был в обзорах. Предлагаю сначала внешне посмотреть, какие изменения произошли. Потом попозже откроем подкапотную часть, внимательно рассмотрим, и посмотрим, какие изменения коснулись кабины. Из того, что бросается сразу в глаза, это появилась новая оптика светодиодная. Смотрим. Поменялись зеркала трактора. Передняя часть трактора стала более вытянутая за счет того, что появился интеркулер отдельный на турбину. Попозже мы откроем, посмотрим. Также заметили, что появились теперь подножки, у нас установлены на тракторе с обеих сторон, что в принципе удобно и нужно было делать с самого начала. Сбоку посмотрим на заднюю навеску трактора. Внешне задняя навеска, на наш взгляд, не поменялась. Доработана вот эта нижняя часть, немножко стала другой. В целом навеска как от старого МТЗ 1221, ничего нового не произошло. Крыша металлическая, бывает еще в пластике попадались варианты, в данном случае металл. Капот полностью сделан из металла на данном тракторе. Все металлическое. С металлом проще в эксплуатации, не трескается на морозе, более долговечный. Все, сейчас откроем капот, посмотрим поближе, что у нас внутри трактора. Так, ребят, продолжаем. Открыли подкапотное пространство. Посмотрим, что здесь можно разглядеть. Что бросается в глаза, это стартер производства Мале, Словения. Изначально встречались стартера белорусские. Здесь произошли такие изменения. На данном тракторе отсутствует ресивер. Не нашли его. Сброс воздуха осуществляется за счет вот этого вот клапана, который установлен на компрессоре. Подкачка колес с помощью компрессора неудобная, потому что в данном месте проблематично будет подключить для подкачки. Нужно или срезать часть решетки, дорабатывать уже своими силами. Так, здесь мы видим, идут патрубки на интеркулер для охлаждения турбины. Сейчас перейдем на другую сторону, посмотрим. Трактор подрос по мощности, она стала 136 лошадиных сил. Из-за этого поднялась цена на трактор, потому что мы ушли уже в другой утилизационный сбор. Здесь также идут
патрубки на интеркулер. Генератор у нас остался белорусского производства. Что приятно, белорусы стали использовать качественные гидравлические шланги. В данном случае стоят итальянские РВД. В нижней части обратили внимание, не совсем хорошо сделано. Такая незащищенная трубка стоит. Думаю, что несложно ее повредить, если будет падутся какие-нибудь ветки или что-то более твердое под днищем. Может ее оторвать. Еще раз вид сбоку. Сейчас зайдем в кабину, посмотрим, что произошло в кабине. Там поменялось сиденье оператора, стало более удобное, с подлокотниками, с другой обшивкой. Внимательно посмотрим. Далее заведем трактор, послушаем, как он работает. Все, проходим в кабину. Всем привет еще раз. Сейчас мы заглянем внутрь 1221 нового. И что сразу бросается в глаза, это сиденье, которое выполнено уже не из тряпки, а больше под кожу сделано. Также мы видим два подлокотника, которые поднимаются, опускаются. Материал достаточно такой приятный. Сидушка из такого же материала выполнена, но ее вскрывать не будем. Итак, вот мы в салоне. Вот такой вот вид из кабины у нас вот. Вот у нас два табло. Температура, вольтаж, солярка, давление масла, давление воздуха, обороты, скорость. Рычажок вот этот такой приятный, он у нас уже был, тоненький. Вот. Далее управление светотехникой, педали, рычаги, коробки передач. Тут особо ничего изменений нету. Здесь также вот все как и было. Освещение. Место под магнитолу. Здесь у нас тоже управление светотехникой. Вот, пожалуйста. Вот. Мешок с зипом. Что странно, в последние трактора не кладется набор с инструментом. Какие-то приходят с инструментом, какие-то без. Рычаги управления гидравликой. Вот задняя навеска. Практика, друзья, чтобы завести трактор, нужно заправить его сначала, потому что на МТЗ дизеля много не заливают трактора, и зачастую получается, что чтобы даже снять машину с трала, нужно заливать солярку. Заливают самый минимум, поэтому сейчас заправляем, заведем трактор, послушаем, как работает, посмотрим, как светит новая оптика. Еще раз повторю, трактор белорусской сборки, выпуск июль 2019 года, стоимость на сегодня порядка 3 миллионов рублей. Если брать российскую сборку, она, наверное, дешевле будет, 1000 на 100, может на 150. Завели трактор. Конечно, оптика светит нового очень хорошо. Не знаю, насколько это заметно на видео, да?
заметно ярче стандартных фар. Ну, внешний трактор симпатичный. Видно, что произошли доработки, изменения. Все, всем до новых встреч, ждите новых наших обзоров. Всем пока.